Как думаешь, что это такое и зачем оно нужно? Вот. А это макет будущей раковины. Сразу могу сказать, что это копия раковины Антонио Лупио. Ну, у нас будет просто Антон Лапенко. А мрамор вот такой. Статуарио будет, красотища будет. Ребят, а мы теперь пилим камин и очень интересную раковину. Следите, как из этого будет превращаться очень интересные и сложные архитектурные изделия. Будущий камин из натурального мрамора статуарио, страна происхождения Испания, стиль классический. Итоговый вариант у него